Всех приветствую, добро пожаловать на игровой канал, меня зовут Оскар. Сегодня у нас с вами мобильная игра под названием DR Survival. У нас начинается событие под названием Jackpot. Обещаю, что будет 1 месяц 4 дня, как вы видите на экране, версии 913. Давайте посмотрим, что пишут нам разработчики. Что нового в версии? Первое. Начинаются новые события. В нем будет много азарта, риска и поиска сокровищ. Вам предстоит принять участие в одной из авантюр джекпота. Понятно. Второе. Присоединитесь в джекпот в охоте за картой сокровищ и бросьте вызов опасной мафиозной группировке «Черная колода». Хорошо. Дальше. Зарабатывайте черные фишки, чтобы получить все уникальные награды из лутбоксов. И красные фишки, чтобы помочь джекпот получить награды за сюжетные задания. Ага. После прохождения сюжета джекпот откроет вам колесо фортуны за красные фишки. Там можно будет испытать свою удачу и получить ценные призы. Дальше. Красные фишки вы получаете за выполнение заданий на карте. Черные фишки за сдачу предметов, которые находятся в разрушенных городах. Боевой пропуск и ежедневные задания продолжают помогать вам в выживании. Боевой пропуск запускается с обновленной линейкой наград. А тем, кто пройдет боевой пропуск, быстро теперь доступен бесконечный уровень с наградой. Говорится здесь. Ну, я ожидал, может, что-то еще то есть имеется будет дополнено какие-то новые новшества, непосредственно, что они обещали работу с кланами и так далее. Видимо, это все будет у нас в будущем. Ладно, окей, давайте нажимать, посмотрим, что у нас за джекпот, что она себя полностью представляет. Так я понимаю, ее зовут у нас Джекпот, эту красавицу. Привет, счастливчик, готов отправиться на охоту за сокровищем. Противостояние черной колоды начинается заново, но лично для тебя немного иначе. Скидка 50% на задание сюжета, альтернативные награды за прохождение сюжета и также новые облики для лагеря. Видимо, здесь произошло все-таки кое-какое обновление. Видимо, появились новые облики и так далее. Давайте посмотрим, что нас там ожидает. Проходи задание на карте. Видимо, будем обратно лутать этих гавриков, получать красные фишки. И эти красные фишки мы будем использовать для получения задания. А в дальнейшем у нас будет сражение с боссом. Так, вижу, это черная колода, да, у нас. И получать награды за то, что мы с вами сделаем. Обыскивать города. Нам нужно будет собирать предметы, продавать и получать черные фишки, открывать лотбоксы и также получать награды. Ладненько, понятно. Ну что ж, приступаем. Давайте посмотрим, что она говорит. Так, будем знакомиться с джекпотом. Какая удачная встреча. Есть работенка, и никто, кроме тебя, с ней не справится. Знаешь, 3 топора и горный дом банды «Черная колода». Надо отправиться туда, сыграть в покер и поставить на кон вот этот мятый кусок бумаги. Только и всего. Так, получается, мы знакомы, навряд ли буду нажимать, так как я, когда начинал играть вообще DR, я, по-моему, застал период джекпота. Поэтому навряд ли мы будем писать «мы знакомы». Но давайте на всякий случай нажмем. А разве нет? Не заглядывал в мое казино. Возможно, я спутала. Неважно, давай знакомиться. Меня зовут Джекпот, и я уверена, ты сумеешь мне помочь. По глазам вижу. 3 топора о чем? Это грязный, вонючий притон, где шулеры, черные колоды разводят наивных лохов. Правильно делаешь, что не суешься туда. Разведут до нитки и моргнуть не успеешь. Но с этим обрывком мы сами их разведем. Что это за бумага? Фрагмент карты, нарисованный на листе из бортового журнала. Больше сказать не могу, потому что не уверена до конца. Возможно, карта приведет нас с тобой к настоящим сокровищам. Чтобы проверить догадки, и нужна твоя помощь. Откуда она у тебя? Звучит интересно, я в деле. Давайте зададим вопрос, откуда она у тебя. Какой-то странный старик сегодня проиграл ее в моем казино. Нес дикую чушь, но несколько раз сказал, что у него на хвосте черная колода. Потом я взглянула на карту и поняла. Это удача, какая бывает лишь раз в жизни, а старика уже и след простыл. Звучит интересно, я в деле. Шикарно. Вот координаты игорного дома, где в ближайшее время планируется турнир по покеру.
Туда наверняка заглянут важные шишки из руководства черной колоды. Когда будешь делать ставку, постарайся, чтобы они хорошенько разглядели бумажку. А что потом? Действуй по ситуации, импровизируй. Главное понять, та ли это карта, о которой я думаю или нет. И еще не забудь раздобыть покерных фишек, чтобы тебя пропустили на турнир. С пустыми руками туда не попасть. Сделаю. Так, получается, вот такой у нас интересный интерфейс. Нам дает всего лишь 34 дня на выполнение данного задания. Как обычно, у нас с вами есть 5 этапов прохождения. У нас лутбоксы. Я думаю, что лутбоксы должны быть очень и очень даже хорошими. Ну, по крайней мере, я на это надеюсь. Но не знаю, что в этих лутбоксах будет. Надо будет пройти, и мы тогда узнаем. Первое задание нужно добыть нам 150 красных фишек. Давайте посмотрим, что у нас за винчестер, то есть дробовик. Бинго! Поле боя — твой игровой стол. Вычеркивай шеренги врагов, кровотечение, позаботиться об остальном. Дробовик. Урон у нас такой, дальность не очень, действие очко 1, эффект кровотечения. Урон 340 за ход, который нам дает. Ну, очередная пушка, которая у тебя и так полно-полно таких. Ладно, посмотрим дальше. Ва-банк. Удача благоволит азартом. Пали, не останавливаясь. Каждая последующая атака этим оружием расходует меньше ОД. В смысле? Взрывчатка, гранатомет, урон 975 и так далее. Дальность хорошая, очки действия 4, эффект контузия. Надо посмотреть, что за гранатомет такой интересный. Если правильно, если говорят, то есть получается при первом выстреле 4, при третьем будет 3, то есть при втором будет 3, при третьем будет 2, и при четвертом уже по дёрке будем стрелять, да, получается, из нее? Или я неправильно понял здесь суть текста, который здесь указано? Ладненько. Так, задание не получить. Давайте черные фишки посмотрим, что здесь. Ну, здесь, как обычно, кубики мы должны собирать и в итоге получать награды черных вещей, да, здесь, которых здесь полностью у нас есть. Вопрос возникает следующий: а как красный получать? А красным, видимо, мы будем лутать с этих гавриков, которые здесь у нас обозначены. Ладненько. Казино. Что здесь? Казино, но здесь разыгрываются различные облики. Каждое кручение дает случайный приз. За каждое 100-е кручение вы гарантированно получаете облик. Играем за красный, да, получается? Ясненько. Ладно, давайте посмотрим в магазине, что тут у нас есть. В магазине у нас, как обычно, правая сторона платный и 2 контейнера, которых мы можем с вами воспользоваться. Давайте смотреть первый контейнер, который нам тут обещают. В первом контейнере мы с вами видим консервированная вода, которая сопротивление радиации 50, и нам дает от 1 до 200 возможностей напиться той или иной водой. Ну, хороший вариант. Дальше Хикскаре. Успех поиска 20%. Здесь у нас 60%. Хорошая вещь. Здесь король шутов. Опьянение вертки 50%, который нам дается. Ладненько. Энергетик 450-650. Здесь одеколон у нас с вами. Классический советский аромат. Отобьет охоту нападать даже у самого голодного радиоактивного мутанта. Также ракетница джекпота. Здесь у нас с вами есть бронежилет скорой помощи, надежное средство на случай, если в бою удача повернулась спиной. Вы получаете дополнительный шанс выжить в бою. Надо протестировать, надо посмотреть. Это что такое? Красно-черное. Не изнашивается, но есть вероятность поломки при каждом использовании. С небольшим шансом находят лотерейные билеты черной колоды. Собрав достаточно билетов, можно получить координаты с схронным призом. Ага, это понятно. Это всех событий такое же имеется. Так, начинаем смотреть оружие. Арбалет, называемый яблочко. Сверхбыстрый арбалет для уничтожения особо крепких врагов. Урон от 13 до 1000. Дальность 3, очки 2. Наносимый урон по броне 125. Не знаю. Обычное очередное оружие, которое не очень так интересно. Так, дробовик. Дробовик гвоздь каре. Накладывает на врагов эффект решето, который с определенной вероятностью вызывает сильное кровотечение, оставляя от противников только дыры. Так, дробовик, точнее.
Дальность 3, очки действия 2, эффект решето 75%, урон, заход 120. То есть помимо того, что мы выстреливаем, еще 120 она берет. Только непонятно решето, что там у нас входит в решето. Пока не так себе тоже оружие, я бы не хотел бы ее заполучать. Так, что здесь крысобой у нас? Загадка природы. Выстрелы пулемета привлекают крыс из подвалов казино. При добивании врага может появиться счастливая крыса ценной добычей. Ценная добыча, ценная добыча. Ладно, надо посмотреть. Если только реально там ценная добыча, а не так, как обычно здесь выдают, дадут какой-то консерву с водой, и все, это будет считаться ценная добыча. Так, пулемет. Ну, для пулемета прям как раз то, что нужно. 1400, 2468. Дальность 4, очки действия 3. Крысиная приманка 25%, которая у нас с вами есть. Винтовочный патрон 8. Но она прям дракон, который ест. Это точно крысобой? Я бы ее назвал бы совсем по-другому бы. Ну, слишком много патронов уходит. 8 патронов на один выстрел. Ладненько. Мы посмотрели контейнер фортуны. Давайте посмотрим контейнер сокровищ. Что здесь нас порадует? Старые консервы, сопротивление урона 50%. Кстати, вот эта вещь очень хорошая. Нам нужно как можно больше запастись этой старыми консервами. Они мне лично очень сильно нравятся. И еще, что мне очень сильно нравится, это ампула. Я не знаю, как здесь дальше Лина. Название по этикетке прочесть невозможно, но бармен поселения клялся, что одна такая ампула поставила его на ноги после укуса радиоактивного барсука. Тоже очень классная вещь, она дает один за одним эффект, и надо ее тоже как можно больше запастись. Джокер, граната. Он испарился, распылает странный газ, все воздухшие его становятся более уязвимыми и более эффективными в бою. Ну, тоже хорошая вещь, тоже ее нужно будет запастись этими вещами, которые она тоже дает какие для тактических различных моментов более-менее удобны. Так, здесь кевларовая жилетка. Защита от взрывов, получаемый урон от взрывов, который у нас с вами есть. Но это обычная вещь. Так, атомный ранец. Это ранец забыл в казино некий гражданин Зеро. Чем больше накоплено радиации, тем выше грузоподъемность. Накопленную радиацию можно передавать ранцу. 14 килограмм минус 10. Прикольно. Прикольно, надо поэкспериментировать. Но это так, для начинающих игроков, которые только начинают. Видимо, это ранец будет более-менее хороший. Противогаз Верняк. Ультимативная защита от радиации. Одна беда. Разряжается с течением времени. Сопротивление радиации 100%. Надо получить. Надо ее заполучить. Интересная вещь. Надо ее заполучить. Она что-то мне понравилась. По крайней мере, сопротивление радиации плюс 100 единиц. Очень, очень хорошая даже вещь. Так, нож-бабочка. Излюбленный нож уличных ловкачей. При добивании врага накладывает эффект спринт. Холодная 513, 615, дальность 1, эффект кровопотери 60%. Но такая себе оружие. Надо посмотреть, что себе представляет, что за эффект спринта она дает. Ну и так далее. Ну, обычно простая нож-бабочка. Так, верблюд, пистолет, который у нас с вами есть, не подвержен износу, но может сломаться при любом выстреле. Так, урон пистолета хорош. Очень. Дальность 5, только очки действия 3, да, забирает? Но по наносимый урон по броне 100%. Ну ладно, пистолет, патроны 5 штук. Пистолетные патроны, они у меня так в большем количестве. Но вот оружие тоже хорошее. Для пистолета оно даже очень хорошее, кстати. Надо... Уже две вещи, которые хочу заполучить. Так, третья вещь. Entry Bet. Первый ход решает партию. Повышенный урон целями с полными здоровьями и броней. Автомат 713, дальность 4, очки 2. Наносимый урон по цели с полными здоровьем с броней 100%. То есть она накладывается, и если у нас будет цель 100% по показателям, то здесь будет не 800, а 1600. Я же так правильно же понимаю, да? Ну, такие оружия у меня тоже есть. Пойдет так себе. О, самолетик, красная молния, спортивный У-2. Это как раз то, что мне нужно. У меня только был вертолет. Теперь мне нужен и самолет теперь, да. Чудом сохранившийся в идеальном состоянии. Переносимый вес 300 грамм. Скорость 99, 99, 99. Расход топлива на 10 километров
составляет 10 литров, используемым бензином. Ну что ж, из этого ящика здесь стопроцентно нам нужно выбить 3 вещи. То есть планируемый противогаз, красная молния и верблюд. Это все, что в этом ивенте больше всего мне бы хотелось заполучить. Остальные... Ну и вот этот остается шанс, который тоже у нас имеется. Итого 4 вещи я хотел бы заполучить бы в данном ивенте, который мы с вами будем проходить. Ну вот и все получается. Все, что здесь у нас имеется, не так уж и громко, не так уж и, как говорится... мы еще не посмотрели этот боевой пропуск. Так, смотрим, как обычно, провести игре, получить красные фишки, обыскать 3 танцплощадка, восстановить, победить, получить. Рекламы, как обычно, у нас одни глаголы и все. Так, здесь, ну что, здесь у нас это старый ивент. Событие завершено, время прохождения боевого пропуска заканчивается. Это старое событие, которое у нас было с охотой. Так, смотрим по боевому пропуску, что нам дают. Так, если мы покупаем платный, вначале давайте бесплатно посмотрим, что-то есть здесь такое хорошее, которое нам бы выпало бы. Это что такое? Крупье. Граната с 4 отсеками, в которых находятся и яды, и стимуляторы. Один из ядов может применить врагов на твою сторону, но какой именно отсек выпадет, не знает даже конструктор. Характеристика этого предмета ограничена вашим уровнем выжившего. Взрывчатка урон хороший, дальность 4, 2 эффект воодушевления, горение, контузия, ослепление. Ну это получается как с арбалетом, да, это было? Неизвестно, что выпадет в том или ином случае. На 15-м получаем фонарик. И все, на этом все хорошо. И на 25-м 50, потом обратно еще один фонарик. И здесь мы получаем, если бесплатно играем, следующую броньку. Называется Взыскатель. Дает возможность раз за бой переманить всех врагов в радиусе 2 клеток на свою сторону. С вероятностью 25% для каждого взыскателю все возвращают долги. Нет, прикольная вещь. Для тактических каких-то вещей она даже может даже и понадобиться, когда будут крутые боссы. И можно даже такую вещь сделать. Но здесь только 25%. Ну, надо ее заполучить. Итого у нас получается 5-я вещичка, которую мы хотели бы тоже бы заполучить, да, у нас? Так, если мы покупаем с вами пропуск, что нам дает за эта игра? Игра нам дает следующий. Фартовый пистолет. Рулетка случайных эффектов. Каждая пуля может спасти или обречь врага. Добро пожаловать в постапокалиптический хаос. Пистолет, дальность 4, очко действия 1. Ну, для пистолета хорошая дальность и всего лишь 1 очко. Эффект уязвимость, замедление. Ну, это как обычно, как с гранатой, да, у нас получается. Ну, это то же самое, что у нас, например, имеется арбалет. Если не ошибаюсь, вот китайский арбалет с Нового года, который мы с вами заполучили, у нее имеются тоже такие же эффекты, которые здесь полностью показаны. Вот этот арбалет, Чокану называется, она тоже дает вот эти все разновидности, эффекты, которые мы можем играть. Ну, по крайней мере, когда я играл в Новый год, она почему-то мне, наоборот, усложняла жизнь моих врагов, все время улучшала им бафами, а не то, что мне хотелось бы. Ладненько, смотрим, что еще здесь у нас интересного есть. И получается, финальная часть называется Flash Royale. Это у нас пулемет. Накроет веером выстрелы всех ближайших врагов. Особенно полезен против толпы. Пулемет 2000, дальность 3, очки действия 3, винтовочный патрон. Вот это более-менее хороший пулемет. Только единственное, я понять не могу, он стреляет вдаль в 3 или в радиусе 3 клеток он стреляет. И здесь написано против толпы. И как это дальность 3? Это обозначение? Или как это у нас обычно используется огнемет, получается. Ближайшие 3 клетки и еще 2-я клетка следующая. То я бы сказал бы даже замечательно, если Flash Royale, особенно для массовых каких-то игроков, когда у нас большое количество, это было бы даже здорово. Ну, кто у нас хочет купить себе непосредственно данный пропуск, напишите, если вы его пройдете, как себе представляет данный момент непосредственно данный пулемет. Ну, так как у тебя и так много большое количество пулемета, мы, как говорится, платные не будем брать. Окей, мы посмотрели, что нам предоставляет непосредственно данный ивент. Теперь давайте посмотрим, что у нас с вами имеется здесь. Так, заезжаем на позиции. Здесь, как обычно, у нас все обновилось. Это что означает? Это означает, что мы должны удалить все маркеры, которые здесь у нас с вами были указаны.
Так, мы вначале едем в этот домик. Три семерки. Что из себя представляет три семерки? Давайте посмотрим. А, нет, это обычное лутание, да, у нас три семерки. Тут нужно граната джекпота заполучить. И тут у нас получаются вот такие интересные вещи мы с вами получаем, да? Хорошо. Так, давайте мы, когда увеличим до 100% наш поиск, удар глубин, танец полярный мы вставляем. Дальше получается пьем Эврикагнол, который стимулирует. И все равно 86, да? Если мы, например, поставим наш прожектор, и в итоге, получается, 115% мы с вами добились, да? А здесь, если мы выберем, это будет у нас 105%, тоже можно будет полностью использовать. Ладненько, берем эти вещи, которые нам нужно. И здесь появляется сейф. Повезло умыкнуть сейф чем-то ценным, но придется позвозиться, чтобы его взломать. Ладно, давайте взломаем сейф. Это такая система работает, ясненько. Взламываем этот сейф. Открыть. У нас есть возможность мгновенно этот процесс. И давайте мы его посмотрим. Ампула лина мы получим. И все, что ли? Одну вещь всего лишь дает. Ну, ладненько. Поняли. Мы поняли ситуацию. Так, что тут у нас еще есть? А где наш этот... вот я вижу в нижней части. Давайте к ней направляться. Смотрим, что будет там у нас с вами происходить. Какие у нас будут соперники. Мне бы хотелось бы на это посмотреть. Так, бандит. Сегодня праздник у девчат отмечается сегодня вместо танцев стрелка между местными криминалом и бойцами черной колоды. Один из бандитов подзывает меня. Стрелять умеешь? Давай с нами против этих шулеров и кидалов. Хрен им, а не казино на нашей территории. Добычу поделим. Вступать в бой. Я, получается, за бандитов буду играть. Так, давайте Генку возьмем на вооружение. Так, вооружение мы это все убираем. И давайте мы сделаем следующее. Моя любимая. Раз. Дальше, как обычно, 100% вариант. Без этого мы никак не можем. Это у нас будет рельсотрон. 2. У нас еще нужно пистолетик, да, взять? Ну, пистолетик здесь, как обычно, Z будет у нас. Z9. Мы взяли его. И что же можно еще взять на четвертое? Какое-нибудь интересное оружие, какое-нибудь можно будет поставить. Давайте пока снеговиков возьмем, пока ничего в голову не приходит. Так, у нас здесь получается следующее. Ух ты ж, король колоды. Неужели при каждом зачистке у нас будут такие шикарные ребята? Значит, получается, нам нужно брать оружие, которое большое количество и убьет урон по броне. Он еще и призыватель у нас с вами. Это вообще прекрасно. Ясненько. Ладно. Что нам нужно делать? Как нам... это наши ребята здесь, которые? Нет, это не наши ребята. Это наши ребята. Это двое наши, получается. Ясненько. Что-то я затупил нереально. Почему движение всего лишь... у меня же переломы, я же их не залечил. Ладно, давайте по-быстрому сделаем, что-то мы с вами затянули этот момент. Давайте моих суетологов я вытащу. Сейчас они тут суету наведут. Пропускаем ход. Так, Генка, ты давай сразу же сделаем следующим моментом. Вот этих двух гавриков. Метаболизм запусти им. Уходи в эту сторону. Ты зачем по своим бьешь? Очки надо поменять. Не понял. Это что за движения здесь такие? Мои просто попасть в них не могут. Вот это мне не нравится расклад. Ладненько, давай. Зишкой мы поработаем. Одного мы забрали с вами. Теперь двигаемся немножко вперед. Медленно, ничего страшного. Будем двигаться медленно, но верно.
Так, 2000 пока мы не собрали. Конечно, это было не самый невыгодный обмен. Давай вот этого немножко блокировать будем, потому что у него самый большой урон из всех, которые здесь у нас есть. Так, снеговики, быстро наверх, разобрались со всеми. Ой-яй-яй-яй, вот красиво он попался. Это еще кто такой, здоровяк? 4,5, вы что, издеваетесь? Так, передвигаемся, нам нужно срочно передвигаться. Давай сюда. Давай его колотить. Сразу двоих забираем. Одного снега вниз отправляем. А, кстати, я же забыл. Давай, Генка, уходи отсюда. В эту сторону. Так, теперь нам нужно сделать следующее. Так, давай сюда и подальше вот сюда. Вниз мы его отправили. Это супер. Пропускать ход. Генка, давай сюда подходи поближе. Метаболизмом всех здесь давай заряжай. И здесь уходи немножко сюда назад. Нет, я хочу сказать, что здесь теперь реально стало немножко... Надо по оружию подумать, подобрать. Видимо, нужно приходить на полярную броню. Это раз. И во-вторых, это уже получается, нужно подбирать оружие, которое бы работало по броньке. А то здесь по 7500, и, ну, слишком головная боль потом у нас будет. Так, пропускаем ход. Все, добили мы их, получается. И что мы взамен получаем? Так, бонусы мы получаем вот эти за рекламу. И здесь получаем 4 контейнера. Давайте мы с вами посмотрим, что из себя эти контейнеры представляют. Кстати, здесь тоже нам такие интересные вещи тоже выдают. Тоже забираем. И давайте теперь посмотрим. Так, открыть, посмотреть. Сколько минут здесь уходит? 30 минут на это будет уходить у нас. Здесь первым в обычной колоды у нас выпало мыло патрона дробовика. Здесь фиолетовым лимонка старые монеты, а в оранжевых легендарных выпадает что? Наручные часы, антирад и каре 3 попался нам. И еще игральные кости, король шутов и ампулорины. Король шутов, что за король шутов это у нас? Девятка игральная, нефритовые игральные кости. А, вот этот король шутов, да, называется? Так, мы получили с вами... их потом можно менять и улучшать. Вот здесь более-менее теперь хорошо сделано. Не то, что у нас на охоте и рыбалке, когда у нас было большое количество журналов, например, про рыбалку, в которых можно было поменять не егеря. Было бы просто здорово. Ладно, внутри части мы с вами посмотрели, что из себя полностью представляет. Теперь давайте пройдемся по внутренним заданиям, которые здесь у нас хотя бы есть. Давайте некоторые хотя бы посмотрим, что из себя полностью представляют. Заходим первое. Загадочная встреча. Ну, здесь, как обычно, связано у нас с вами гражданином Зеро. Он почти везде, во всех ивентах появляется. Вы точно по расписанию. У нас есть несколько минут до того, как пространственно-временные линии разойдутся. Предлагаю потратить эти минуты с пользой. Сыграем в орлянку на фишке для казино. Кажется, в этой версии бытия они пользуются спросом. Давай сыграем. Я выиграл. О чем это говорит? Возможно, вам просто не повезло. Возможно, сама ткань реальности настолько искажена, что не подразумевает благоприятных исходов. Нужно будет проверить это снова до встречи, попрощаться и уйти. Мы получаем 28 красных и контейнер чего-то мы заполучили. Ну ладно. Здесь будет подпольная лаборатория у нас называться. Постойте. Сейчас, минутку. One moment. Так, подпольная лаборатория раз вижу. И где? Подпольная лаборатория 2 вижу. Теперь у нас с вами, получается, здесь свои появляются, да? Подпольная лаборатория. Ладно, давайте сейчас посмотрим, что в подпольных лабораториях у нас с вами есть. Мне самому интересно. Подожди, а болезнь еще долго будет у нас? Она мне прям коррозит. 27 часов, 6 часов. Так, что можно сделать? Можно сделать следующее.
Мы сделаем так. Съесть обязательно. И сразу же давайте приступим к подпольной лаборатории. Так, женщина нас встречает. Куда? Там черная колода сидит. Хотя у тебя может и получится. Слушай, один мой хороший друг проигрался у них в притоне и угодил сюда за долги. Работает с радиоактивными отходами. Попробуй вытащить его. Попробую. Десятка колоды. Чего надо? Погоди. Ты ж тот самый шнырь, который у джекпот путается. Ну, удружил нам за твою башку солидно забашляют. Защищаться. Ясненько. Давайте посмотрим, что там у нас, какие враги будут. Ага, здесь дама колоды какая-то появилась и многие другие вещи. Так, оружие. Оружие, оружие, оружие и еще раз оружие. Смотрим, наблюдаем и действуем. Берем пистолет. Пистолет по броньке, который у нас хорошо он берет, хорошо стреляет. Так, снеговика мы убираем. Да, мы убираем снеговика и смотрим, что здесь у нас может быть из арсенала, которым мы можем воспользоваться. Что такое бы взять интересное? Интересное, прикольное и веселое. Ну, у нас остается только, получается... подожди, а может пуск возьмем? Она всего лишь 2 берет и по площади полностью бьет. Давайте когда пуск 6 попробуем. Так, куда я его положил, этот пуск 6? Или можно дробовик даже взять. Он тоже хороший вариант. Почти 2000 берет. Давайте дробовик возьмем с собой. И Генку, как обычно, возьмем на работу. Так, у нас получается тут дама колода. Джокер. Наносим урон 100%. Получаем урон минус 50. Лечение от урона по врагам 200%. Она может лечить. Она получается в стиле хиллера, да, у нас здесь она работает. Ясно. Мы тогда сделаем следующее. Первый запускаем. Вопрос пошел. Первого liquidation. Дальше у нас что тут происходит? Дальше нам нужно сделать следующее. Блин, у нас нога сломана, да? Так можно было пробраться и сюда кувалды, и мы троих бы сразу же красиво бы забрали. Ладненько. Проход здесь сделаем. Заходим сюда. Этих двоих метаболизм запускаем. Уходи назад. Она джокером бросается. Уху. Теперь мы что-то заполучили, да, здесь? Наносим урон 30%, получаем урон 60%. Мы еще и себе урон больше получаем. Лечение от урона по врагам 30% получается. Так, это как-то невыгодно нам, да? Надо было с этого пульнуть, тогда мы могли бы Постой, а здесь 2,5. Это хороший вариант теперь. Давай еще вперед. И здесь, я так думаю, давай одного заберем, да? Сколько у него здесь? 305. Он все равно на следующем ходе у нас выживет. Ладно, забираем его, когда получается. И пропускаем ход. Так, что с тобой будем делать? С тобой что будем делать? Мы его не сможем, да, забрать? Или ты сможешь его с первого раза забрать? Не смог все-таки ты его забрать. К сожалению, ты забрать его не смог. Надо было сюда было стрелять. Ты зачем туда выстрелил? Давай мы немножко приведем в порядок даму. Ударим молотком. И теперь можно будет ее... Я не понимаю, почему Винчестер так слабо стреляет? У нее же никакой нету броньки, ничего нету. Хотя 9000 написано. Ладно, забрали мы. И вот такие тоже боксы мы с вами заполучаем. В бонусы что? За рекламу все то же самое у нас имеется. Я прорвался через охрану на входе. Внутри по мне сразу начали палить надсмотрщики. Работники, возившиеся у столов с какими-то железяками и порошками, тут же воспользовались шансом и разбежались. За сейчас... здесь еще вторая битва у нас с вами будет. Это что, не первая получается, да, у нас? Ладно. Так, Винчестер что-то мне не понравился. Давайте мы его заменим какими-то другими вещами. Хотя мне казалось, что он должен был хорошенько поработать. Что еще можно будет использовать? Так. Давайте пуск возьмем. Мне кажется, это более-менее хороший вариант у нас будет. И остальное более-менее
Да, давайте его воспользуемся. Ух ты ж, вот это я понимаю. Это по-нашему. Только твоя нога мне не нравится. Слишком медленно ты двигаешься с этой ногой. Так, как будем пулять? Сюда, сюда. Давай сюда сразу троих возьмем. Контузию мы дали. Скорость движения -1, шанс попадания -20%. Здесь мы с вами им сделали. И так давай с этого большого мы с вами и начнем. Снимай с него хпшку. 1700 снял, хорошо. Конец хода. Генка вперед. Теперь назад, уходи в этот угол. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, как мы будем работать? Будем работать вот так, да? Будем стрелять? Или лучше так? Давайте лучше так. Выстрелим раз. Одного мы уже с вами точно забрали, да, получается? Давайте забираем вот этого гаврика, который нам тоже не нравится. Здесь мы можем немножко вперед продвинуться. И мы давай его с этого, когда и пособираемся позабирать. А мы можем второй раз забрать его? Да, мы забрали его. Но это более-менее легкий вариант у нас получилось. Где что то же самое за рекламу, просмотра мы можем заполучать, да? Так, женщина говорит, ну и замес. Спасибо тебе, теперь никто из наших от лучевой болезни не помрет. Оказывается, колода делала здесь взрывчатку и грязные бомбы. Я сообщу поселение, чтобы вывезли всю эту дрянь подальше в пустоши и взорвали. Или хотя бы закопали. Мы с вами получили 36 игровых казино, как говорится, жетонов. И мы получили вот эти все боксы. Давайте посмотрим, что выпадается. Мыло, граната, карта. Так, порох. Здесь у нас кубинские сигары, уголь. Лимонка выпадает. Здесь что в этих выпадает? В синих. Наручные часы. Взрыв пакеты. Редкие игральные кости. Ледицин. И что еще выпадает? Порох. Ну, то, что порох выпадает, это очень хорошо. Игральные кости, автомат, патроны, паленый энергетик. И энергетики можно собирать? Ну, это просто здорово. Это очень классно. То есть затраты тех ресурсов, которые мы делаем, она должна окупиться, по крайней мере. Ладно, давайте мы здесь поставим нашу первую обозначение, что здесь у нас будет находиться новый ивент. Вот такие череп красного цвета у нас будут находиться. Первый мы уже поставили. Второй где-то здесь, возле Красноярска, северной части, то есть в западной части, он должен быть подпольной лаборатории. Помимо подпольной лаборатории, также скажите, уважаемые, как сказать правильно, игроки, которые уже очень давно играют, помимо подпольных лабораторий у нас есть еще такие другие какие-то либо здания, где они находятся, либо в западной части карты, либо в восточной части карты, где можно было бы их залутать и посмотреть, что из этого выйдет. Ну, по крайней мере, мне ресурсы позволяют, ну и я могу, как говорится, это сделать, а вам это потом в дальнейшем показать. И еще последнее, что мы с вами еще не сделали, это мы, конечно, с вами пропустили очень важное казино, это облики. Раньше, конечно, это были у нас облики в виде контейнеров, находящихся в сокровищ, но здесь, к сожалению, их нету. Поэтому мы будем, видимо, играть в это колесо фортуны. Давайте посмотрим. Карточка облика. Великий комбинатор. При достаточном количестве карточек можно собрать целый облик для объекта лагеря. А что здесь не написано, что ли? Что из себя они представляют? Ну, я так не играю. Это не интересно. Каждое кручение дает случайный приз. За каждое 100-е кручение вы получаете 100%. Ну, давайте покрутим. Нужно пройти... нужно пройти сюжет? То есть, постой, я должен пройти сюжет, и после этого, собрав еще дополнительные красные карточки, я должен еще прокрутить? Хорошо, а для чего нужны черные награды? Фишка казино джекпот используется в магазине события. Получается за сдачу игральных кубиков черной колоды в окне событий. Кубики колоды можно найти в колодах в игровых домах и танцплощадках, которые здесь полностью говорится. Ладно, мы нашли
черные колоды. А для чего они нам нужны, эти черные колоды? Красный это для задания, это понятно. А черные колоды для чего нужны? Есть боевой пропуск у нас, уже заполучили, да, мы? Все, понял. Понял. Это получается для получения контейнеров. Все. Понятно. Получается, мы должны контейнеры получать черные части и красные для заданий, которые мы с вами будем проходить. Все понятно. Теперь как это полностью все работает. Окей, будем теперь, получается, работать над этими процессами. Первый, получается, чтобы нам сделать, нужно набрать 150 красных для первого этапа прохождения данного события. Ну что ж, на этом у меня все. Если серия вам понравилась, не забывайте подписываться, не забывайте нажимать на лайк и нажать на колокольчик для того, чтобы не пропустить выхода новой серии по данным событиям. На этом у меня все. Всем желаю вам удачи и успехов. Увидимся уже с вами в следующих сериях. Всем пока. Пока.